предлагаю встать, чуть-чуть потанцевать. Давайте постаем чуть-чуть. Устали немного? Активно. Встаем. Танцуйте. Двигаемся. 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 Двигаемся, двигаемся. Улыбаемся. Хлопаем себе. Хлопаем друг другу. Скажите, мы большие молодцы. Мы большие молодцы. Мы большие молодцы. Да. Потихоньку садимся. Да. Это чуть-чуть, чтобы мы с вами немножко поменяли волну нашу. Добрый день еще раз. Мне очень приятно видеть вас всех здесь. У нас также на прямом эфире есть тоже специально записанные люди. Данные полностью мастер-класс, он будет записан и он будет продаваться. Стоимость его будет стоить 10 тысяч тенге. Отформатированный вариант вечером уже будет готов. Если у вас будут знакомые, друзья, которые захотят просмотреть, могут всегда обратиться к нам, и мы с удовольствием предоставим закрытую запись на YouTube. Была полезная первая часть? Да. Готовы вторую часть слушать? Да. Ну что, уважаемые предприниматели, у тех, у кого оборот бешеный, доход непонятный. Финансовая грамотность – это для тех, кто хочет быть как минимум номер один. Никто же не ставит бизнес для того, чтобы быть номером 2 или номером 3. Кто хочет быть номером 2? Кто хочет быть номером 1? Все хотят быть номером 1. Поэтому финансовая грамотность – это не обороты. Финансовая грамотность – это наша чистая прибыль, это наша доходность, которую мы должны в целом получить от бизнеса. Как вы думаете, для чего вообще вы открываете бизнес? Для чего вы открываете бизнес? Получить доход. Доход. Потом? Жить свободно. Это финансовая свобода, да? Еще для чего? Просто так, для прикола, куда-то надо ходить, да, по утрам? Или как? Быть полезным. Коммуницировать. Это очень классный вопрос. Сама я работаю на сегодняшний день 23 года в корпоративном секторе. Вообще каждый человек с первого захода, прямо сразу с этого вопроса, он должен понимать четко, для чего он делает этот бизнес. Для чего. Если у вас нету с первых 10 секунд, у вас нету четкого понимания, вам есть о чем подумать. Вам нужно подумать о корпоративной культуре, вам нужно подумать о месте вашей компании и о ценности бизнеса, который вы несете. Классно, да? Например, я в вашем бизнесе, как называется магазин? Спортик. Спортик. Магазин Спортик делает здоровее людей. Хочу, чтобы весь Казахстан был здоровым. Классная же миссия, классная миссия. Поэтому финансы – это инструмент, финансы – это бумага, это и является инструментом взаимодействия. Құрал, да, қазақша айтқан кезде. Қаржылық құрал. Сондықтан, если вы не следите за своими оборотами, если вы не следите за своим бизнесом, если вы не считаете свои деньги, не считаете оборот, не считаете деньги в своем бизнесе, не считаете свои расходы, скоро данные предприниматели будут считать свои убытки. Поэтому бизнес, он очень такой хрупкий, как хрустальный домик, за которым нужно следить. И у этого хрустального домика должен быть железобетонный фундамент. И этот железобетонный фундамент – это у нас финансы. Это финансовые ресурсы, финансы, которые есть. Кто я? Меня зовут Асель Жарскалихызы. Я 23 года являюсь финансистом. Работала и работаю в финансовой структуре уже 23 года. Долгое время я занимаю руководящие позиции, курировала малый и средний бизнес, корпоры, была членом главного кредитного комитета, который выдавали определенные миллиарды на обороты и на инвестиционные проекты. Поэтому обо мне здесь вы можете все прочитать. Мой инстаграм Асикиханым, я здесь веду на казахском языке про финансовую грамотность.
Моя личная цель, я веду это финансовое агентство не для того, чтобы вести, я хочу, чтобы сама лично повлиять на жизнь тысяч казахстанцев для того, чтобы они жили без финансовых забот. Вот. И главная цель в бизнесе – это чтобы он приносил доход. Знаете ли вы о том, что по статистике Bloomberg, знаете, кто такой Bloomberg, да? Это статистическая компания, которая делает по всему миру статистику. Мы должны всегда опираться на что-то, на цифры, на статистику. Вот, да, как вы сейчас сказали, за 20 лет это вот первый раз такая выручка. Это говорит о том, что или мы должны менять, или мы должны сами меняться, или данная ситуация поменяет нас, хотим мы этого или нет. Поэтому главная цель бизнеса – это приносить доходы, это чистая прибыль. И по аналитике Bloomberg 80% открывшихся компаний за 3 года становятся банкротами. Не из-за того, что это плохая компания, не из-за того, что они не так делают, а из-за того, что они не выработали свой финансовый обмен, финансовые свои операции не контролировали, отсутствие расходов и доходов, отсутствие разделения карманов. Кто из вас четко по бизнесу ведет отдельно расходы отдельно по бизнесу, доходы отдельно? По семейному бюджету доходы отдельно, расходы отдельно. Кто такой ведет бюджет? Вы ведете бюджет, да? Потому что у вас крупный магазин, поэтому. А в целом вы ведете дома, отдельно у вас бюджет. Үйде басқа бюджет санайсыз да, а бизнестің өзінің бюджеті бар. Әлде бәрі бірге винегрет па тоже? Балам менің мойнында. Бүтін семьяның магазиннің бәрі менде. Үйдің кіріс шығысын бөлек санайсыз ба? Я бөлек санаймын. Бизнестің кіріс шығысын бөлек санайсыз. Сол бизнес жағы дұрыс санау. Мы делаем бизнес не для того, чтобы делать. Я расскажу про один анекдот, его рассказал мой сын. Волк с зайцем решили заниматься бизнесом. И один день волк ходит, туда-сюда смотрит, у зайца постоянная очередь. И в один день не выдержал заяц, подошел и говорит: заяц, как дела, как бизнес? Он говорит: бизнес не знаю, но оборот бешеный. У наших многих, 90% случаев предпринимателей оборот бешеный, доход точно непонятный. Почему? Потому что мы не ведем расходы и доходы, мы не ведем отдельный финансовый план. И на сегодняшний день, поэтому и 80% индивидуальных предпринимателей, они в первые 3 года объявляют себя банкротом, приостанавливают свою деятельность. Да? Какие есть у вас финансовые трудности или вообще в целом трудности в бизнесе? Какие основные трудности в бизнесе, помимо остатка? Кассовый разрыв. Дебиторская задолженность. Долг поставщикам есть такой? Или нету таких проблем? Долг клиентов, да? То есть помимо того, что мы знаем и владеем своим бизнесом, мы должны одновременно решать финансовые вопросы. Это чтобы разрыв кассы не было. У нас кто ведет по своей компании кэшфлоу? Вы ведете кэшфлоу? Кэшфлоу вы ведете, APU, кэшфлоу все ведете, да? Вы ведете APU, отчет прибыли и убытков, кэшфлоу, отчет движения денежных средств, вы не ведете, да? Его нужно будет вести, неважно какая цифра там, 9-значная, 12-значная или там, 7-значная, его надо вести. Обычно, когда я разговариваю с предпринимателями, они говорят: ой, зачем вести? Нечего считать там. Если вы не владеете деньгами, или там, если вы не владеете 100 тысяч деньгами, вы не сможете владеть миллионами. Почему вообще в бизнесе очень важно иметь финансовую грамотность? Финансовая грамотность – это основа основ. Сперва нужно пройти финансовую грамотность, потом открывать бизнес. У нас люди открывают бизнес, потом делают банкрот, потом берут кредиты, кредит закрыть не могут, берут на дебиторку товар закрыть не могут, потом у них арендная задолженность, потом задолженность перед продавцами. И вот такие у нас, когда возникает куча проблем, от которого не хочется просыпаться по утрам, что происходит? Идет выгорание, и опять же это все приводит к банкротству. Хорошо, если бы ты просто закрыл бы двери и вышел бы
за дверь и сказал бы: все, я дальше не буду вести этот бизнес. Но это же как раз начало того, чтобы разобраться в этом бардаке, да? Нужно кредиты закрывать. А вы привлекаете средства, кредитные средства на обороты? Привлекаете, да? Какие средства? Банковские деньги или вы государственно субсидированные деньги принимаете? Банковские, потому что на товарооборот, да? На пополнение оборотных средств. Вы привлекаете деньги на пополнение оборотных средств? В рассрочку вы берете, да? Вы привлекаете деньги? Не привлекаете? Вы собственными средствами, да? А кто привлекает потребительские кредиты для того, чтобы перед сезоном открыть и закрыть его, товар закупиться? Есть такие? Что я немного расскажу сегодня. Финансово грамотный человек, он закрывает все 5 этих вопросов, если вы владеете цифрами, данными вашего бизнеса. Это первое. Когда человек финансово грамотный в своем бизнесе, я расскажу, что он должен делать. Он закрывает вопрос кассового разрыва. Большинство предпринимателей, люди приходят на кредиты от безысходности. Новый сезон, товара нет, закупиться надо. Что они делают? Они переходят на потребительские кредиты. Знаете ли вы о том, что на сегодняшний день 7,5 миллиона наших казахстанцев имеют потребительский кредит? Из них 30-40% это займы, полученные на развитие бизнеса или на пополнение товарооборотных средств. И данная сумма итогового кредита составляет более 13 триллионов тенге. То есть бизнесмен, когда пойдет в банк, у него говорит: дай залог, давай покажи за 12 месяцев, давай покажи свою кредиторскую задолженность, дебиторскую задолженность, давай айда показывай все свои налоги. То есть, а клиенту нужно именно, предпринимателю нужны деньги сегодня, не завтра, не послезавтра, не через месяц, а сегодня. Обычно среднее рассмотрение кредитных заявок составляет предприниматели это от 15 до 30 дней, это в лучшем случае. А если это государственно субсидированные средства, это еще больше. Поэтому, если вы будете финансово грамотным, вы можете избежать кассовых разрывов. И если вы финансово грамотны, вы сможете контролировать свои расходы. А также через финансовый анализ вы сможете увеличить доходность вашей компании. И, конечно же, каждая компания хочет выйти на новый уровень. И соблюдая свою финансовую дисциплину в своем бизнесе, вы сможете выйти на любой другой уровень, который вы желаете. И контролируя финансы, если у вас, например, есть доход, приход, расход, да, какие у вас потенциально предполагаемые расходы, когда вы ведете вот эти все цифры, это даст возможность вам рассчитать, на какой месяц, возможно, у вас будет кассовый разрыв. Это может, например, вы сейчас, если вы следите за своим OPU, отчет по прибыли и убытков, если вы следите за своим кэшфлоу, вы сможете предположить, что, к примеру, в апреле месяце у вас будет кассовый разрыв, если выручка также будет оставаться. Вот. И это даст вам возможность уже сейчас начинать искать вам новые, как минимум, инвестора, или вы начнете искать кредитные дешевые средства для того, чтобы вы могли получить его на пополнение оборотных средств. Сегодня мы будем говорить про финансовые планы, Здесь на казахском языке, я думаю, что почти всем понятен, да? Здесь про поток денежных. У меня такое очень маленькое время, я поэтому постараюсь вам рассказать, что такое финансовый чекап. Кто делает чекап вообще здоровья? Один человек. А кто делает финансовый чекап своего бизнеса? Что такое чекап, знаете, да? Это чекап, это анализ. Кто-нибудь делает финансовый анализ? Да. Делайте финансовый анализ своего бизнеса. Сколько у меня доход, сколько у меня чистая прибыль, через сколько там месяцев у меня будет доходность такая-то, через 12 месяцев я буду вот здесь, у меня оборот будет вот здесь. Вот такой чекап делаете. Что делаем мы, когда ходим к врачу? К врачу вы приходите и рассказываете. Врач сразу же диагноз не ставит, он спрашивает: Қалайсың, как ты дышишь, как ты встал, что ты вчера ел. Он же спрашивает все это или не спрашивает, просто так начинает писать. То же самое вы должны себе задавать правильные вопросы по своему бизнесу. Больше всего бизнесы избегает именно то, где идет его индивидуальная ответственность. Поэтому мы не ведем. Зачастую говорят предприниматели: ай, за что вести там? Ой, так там мало вообще.
И говорит, что вести мне, с кем его делить, ни с кем, перед кем мне отчитываться. И люди, занимаясь бизнесом собственным, зачастую ошибаются, когда они думают, мне перед никем отчитаться. Да лучше бы вы перед кем-то отчитались и поняли, что вы в дыре. Чем вот так ходить, такой эсэго, да, я сам один же собственник, мне ничего писать там, нечего писать. Вы не управляете вашими финансами, поэтому есть вам нечего писать. А если бы вы управляли, можно было что-то написать. Поэтому финансовый чекап, он обязательно нужен. Для того, чтобы вы немного понимали, что такое финансовый чекап, я бы хотела, чтобы вы провели индивидуальную работу. Суть этой индивидуальной работы, я хочу, чтобы каждый из вас, сегодня декабрь, да, 15 число, я хочу, чтобы сейчас вы, на это мы отведем буквально 10 минут, каждый из вас с января месяца сделал свою выручку, посчитал, какие расходы и сколько доход он получил в январе, феврале, и итого посчитал за 11,5 месяцев, на какую доходность он вышел. Вышел ли он вообще? Вот возьмите, напишите январь. Это вы его дома не сделаете. Сейчас вы пойдете домой, прямо январь 2024 год. Доход или там выручка такая-то, минус расходы, вот такой доход. Если вы ведете прямо четко доход, вы можете тоже доход писать. Но я знаю зачастую, что вы это не ведете. Сейчас вы, наверное, начнете придумывать, заходить в Каспий и думать. Пожалуйста, сейчас мы отведем на это буквально 10 минут. Каждый из вас должен прописать. Январь, такая выручка, февраль, там выручка минус, там какой расход, аренда, продавцы, там какие расходы есть. Воспользуйтесь. Да, вы можете грубо брать, грубо примерно понимать, например, январь, февраль. Это вот у вас на один брайма? Брайды қоя. Енді тура осының жылдың басынан бастап, осы 2024 жылдың 1 айынан бастап, сіз қанша негізгі табысты алдыңыз, соны санау керек. Шамамен есептеңіз. Январда қанша? Вот жазыңыздар. Январь. Түсінікті ғой, понятие, да, вопрос? С января месяца пишем. Танахан, пишем. Ау? Примерно пишите. Вообще не знаете? Примерно? Да, пишите. Это вам даст какое-то в голове понимание вашего финансового чекапа, вашего бизнеса. Январь. Вообще примерно не знаю. Примерно не знаете. Это вопрос очень такой серьезный достаточно. Уникаева. Вот нужно будет тогда научиться вам, в первую очередь, на ежемесячной основе писать выручку. Это сумма выручки. Смотрите, есть такая пословица: не знающему кораблю, куда плыть, и ветер не будет попутным. Если у вас нет четкого плана, вы не знаете, куда вы стремитесь. Еще раз, бизнесом люди занимаются не для того, чтобы просто заниматься чем-то или кем-то заниматься. Бизнесом мы занимаемся для того, чтобы расти, получать доход и, в-третьих, выдержать на этом рынке. А вы, если вы, возможно, не будете считать свои деньги, вы можете оказаться одним из 80%, которые могут сделать банкрот. И почему важно делать финансовый чекап? Для того, чтобы понимать вашу доходность. Если вы знаете, если вы видите, что вы делаете одни и те же движения, и они вас не приводят к доходности, вы должны понимать, что что-то не так делаете. Значит, есть над чем вам работать. Если мы делаем одни и те же действия, и он не приносит нам результата, нам есть необходимость менять свой план и делать другие действия для того, чтобы получить другой доход. Бухгалтер сам просто был, да? Сам. Бухгалтер – это человек, человек-счетчик. Он просто пишет и переписывает ваши цифры. У этих цифр нету ни эмоций, ни труда.
написала, миллион сюда, миллион туда. Ей добавить 0, отнять 0 ничего не стоит, а для вас это миллионы. Поэтому маленький бизнес, он думает, что мне перед некому отчитаться, он ничего не пишет. Средний бизнес, как вы думаете, у меня есть бухгалтер. И вот так вот, знаете, никто этим не занимается. Поэтому и происходит, и мы не видим, где нету замеров, там не будет результата или динамики тоже не будет. Вы же не можете, вот, например, вы как скажете, у меня температура, вы как определяете, что у вас температура? Как вы определяете? Градусник. Это замер. И замеры это сколько сейчас у меня, например, средний градус моего тепла организма, да? То же самое вы должны замерять. Говорят же, средняя температура палаты. Вы должны замерять, какая выручка у вас в течение года, какой у вас период сезонный, какой у вас антисезонный период, как мы можем антисезонно перекрывать. Я вам сейчас все на компьютере вообще и прошлые, все года. Хорошо. Мы расходы не видим, видите? Хорошо. Какой смысл это выручка? Хорошо. Вот. Да. Вот смотрите, вообще вот автоматизированная система в любом бизнесе, она важна для того, чтобы понимать, для чего вы делаете выручку. Возможно, если вы не ведете расходы и не высчитываете чистую прибыль бизнеса или не высчитываете динамику развития вашего бизнеса, да, возможно, вы сейчас уже работаете в минус, съедая свою чистую прибыль как минимум или же свой актив, который вы заработали. Понимаете? Потом также важно высчитывать расходы для того, чтобы понимать, какой объем продаж я должен продавать для того, чтобы у меня чистая прибыль была такая-то. Еще раз говорю, обороты – это не прибыль. Если есть у вас обороты, но вы расходы не ведете, значит, вы вообще не ведете никакие цифры. И, например, всегда я бы хотела, чтобы люди считали больше расходов, чем доход. Через расход хоть можно увидеть картину какую-то бизнеса, а через доход эта картина такая завуалирована, непонятная. Красивая стена, за ним непонятно. Вот, примерно вот так. Поэтому обязательно ведите. Для тех, кто не ведет. А если такая программа, которая считает доход, расход, вы можете посоветовать? Что Да, есть очень много программ. На консультации вы можете у Ахботы узнать. Сейчас же есть очень много программ. Есть 1С, есть... Именно вот для расходов, для доходов, чтобы мы знали эту картину. В Excel это все можно. Например, я делаю так. Я сама лично, у меня есть тоже несколько видов источников. Например, я считаю, что каждый из вас должен иметь столько видов дохода, сколько видов у вас есть расхода. У вас есть семейные расходы, у вас есть расходы на ваших детей, расходы на бизнес. То есть каждый человек, развивая свой бизнес, он должен его стабилизировать и как минимум на базе этого бизнеса, после стабилизации его, открывать другие виды бизнеса для того, чтобы итого у вас была дифференциация вашего бизнеса. Знаете, что такое дифференциация вашего бизнеса? У вас есть 1 миллион тенге. Ну, к примеру, 1 миллион тенге. Вот он у вас лежал на депозите, вы такие счастливы, ходите, 13% он вам зарабатывает на депозите. И произошла девальвация. Вот недавно, да, курс подскочил с 447, он теперь стал 525, да, средняя цена. Это оптовая еще цена, сейчас в обменниках 528. И вы за один день ваш вчерашний миллион тенге по ценности, он уже не миллион, он уже по ценности 800 тысяч тенге. Деньги сегодня, деньги завтра – это разные деньги. Потому что в прошлом году, если мы покупали хлеб за 100 тенге, в этом году мы за 120 тенге покупаем. Она выросла на 20 тенге. И тот доход, который вы получаете на депозите, он не закрывает годовые девальвационные вот эти расходы. Годовой девальвационный расход, он составляет от 17 до 20%. Тем самым деньги на депозите у вас должен приносить не менее 17% до 20% деньги. Диверсификация денег – это когда вы в прошлый раз, когда этот курс еще не был столько, сколько сейчас, 527, да, вы могли бы эти деньги держать $1000 в долларах,
300 долларов, там, 500 долларов в евро, остальное в тенге. Это называется диверсификация денег. И есть диверсификация бизнеса, тоже разделить. Например, разделить это направление, чтобы один друг друга мог прикрывать. Смотрите, зачастую предприниматели становятся банкротами тогда, когда он начинает с этого бизнеса кушать, с этого бизнеса начинает брать. Знаете, я считаю, что корпорацию BI нужно брать за основу, его нужно прописывать в Гарварде. Почему? Потому что BI, она очень крупная компания. И у них капсульный бизнес. Знаете, что такое капсульный бизнес? Капсульный бизнес – это тогда, когда у вас занимаетесь украшениями. Это серебро, золото? Серебро. Вот, серебром занимаетесь. Еще есть какие-то виды другие? Там, мал барма, доход, квартира барма, аренда. Ювелирный ремонт. Ювелирный ремонт. Бараха, потом? Кожный заттар, домралар. Антиквариат. Антиквариат, да? Вот смотрите, бизнес, он должен быть диверсифицированный. Например, если люди перестанут покупать серебро, чтобы как минимум они сюда приходили хотя бы делать ремонт. Или, например, если антиквариат, это же тоже очень хорошая инвестиция. Мы сейчас, так как молодая страна и нам всего 30 лет, мы еще не понимаем ценность антиквариата. Но мы к нему придем. Это наши дети, внуки придут, они будут продавать самовары своих бабушек, там 800 какого-то года, да, и придет к нам. То есть люди, и поэтому в рамках своего одного бизнеса нужно диверсифицировать свой бизнес. Вы понимаете, да, о чем я? То есть, вот, допустим, мы занимаемся бизнесом каким-то, к примеру, одежда. Я сама занималась одеждой, она для меня близка. Вот, у меня какие у меня были рассчитаны риски? Это постоянная валюта, покупка валюты, девальвационные риски, да? Во-вторых, что я не продам его. Во-вторых, это дебиторская задолженность, потому что турки дают подряд все. Ты брать берешь, отдавать же тоже надо. Вот, допустим, доси, да, мы закупали за один раз на 50 тысяч долларов. И мы, когда приезжаем, товар мы его продаем, там еще же есть другие риски, есть таможенные риски, да, он может не доехать в свое время. Вот у меня супруг занимался жидким камнем, и мы один раз завезли, круто продали, все деньги туда бухнули и завезли второй раз, и жидкие камни должны были прийти в сентябре, и он попал на смену таможенного состава в Казахстане, и мы его получили в январе. В январе, когда мы получили, заплатили, законно его себе взяли, да, растаможку оплатили, мы, знаете, открываем уже в январе. Кто покупает жидкие камни? Никто не покупает. Когда люди начнут покупать? В марте. В марте мы открываем эти жидкие камни. Знаете, что с ними случилось? Там получился примерный творог, смешанный с айраном. Все, мы потеряли. Это была половина стоимости нашей квартиры. Мы потеряли все. И еще коймай, вот этот товар, который стоял, мы еще растаможили чуть ли не наполовину. Представьте, сколько мы ошибку на ошибку делаем. Поэтому диверсификация бизнеса, диверсификация активов тогда, когда мы все яйца не ложим в одну корзину. Все деньги не держим в одной валюте. Все деньги не держим в одном бизнесе. Понятно, да? Да. Сколько у вас есть видов расходов, столько видов должно быть дохода. Если у вас есть основной 2-3 вида расходов, например, на семью, на открытие нового бизнеса и на содержание этого бизнеса, вот эта капсульность бизнеса, вот сейчас расскажу про BI, я начала почему говорить. Кто-нибудь в BI покупал квартиру? Вот я покупала несколько квартир, я вам скажу, что я покупала каждый раз у разных ТО. Знаете почему? Потому что они строят разные бигвилли, и бигвилли строят под разными ТОшками. То есть я сегодня покупаю у ТО «Максим», в следующий раз другую квартиру в другом ЖК я покупаю у ТО «Екатерина». Потому что они его дробят
Дробят не для того, чтобы избежать налогов, дробят для того, чтобы один ЖК не повлиял на другой ЖК. Капсульность бизнеса – это тогда, когда выделено это на ЖК 3-4 миллиарда тенге, да? Он внутри в своем собственном соку варится. И для того, чтобы, вот, например, Мария ЖК строится, он построился, 80% продали, 20% там потихоньку продается в своем бизнесе. Мы классно продаем куртки, видим, что куртки продаем. Там 3 человека спросил, что нужно перчатки. Мы 20% этих денег берем, на перчатки закидываем. Или там еще 10% берем, там на какие-то сапоги закидываем. Я, к примеру, капсульность бизнеса в том, что нельзя резать своего барана. Или нельзя резать корову, которая вам приносит молоко. И капсульность бизнеса важна. Нельзя на одном вот хорошем бизнесе, который вам приносит чистую прибыль и закрывает ваши основные расходы, выводить из него деньги. Или там сверху оттуда брать деньги на какой-то другой бизнес. Как минимум оттуда брать деньги на какое-то другое направление. Поэтому выдерживать капсульность бизнеса очень важна. И выдерживать диверсификацию активов, диверсификацию разновидностей бизнеса тоже нужно выдерживать с учетом рассчитанных рисков. Бизнес, он сам по себе риск. Любой бизнес – это риск. Но мы что делаем? Мы идем на рассчитанный риск. Мы же рассчитываем, высчитываем. Теперь все посчитали, да? Январь, февраль. Мне кажется, что когда вы сегодня пришли, вы немножко были не готовы, но теперь вы будете умными, теперь вы будете все это считать. Если вы не будете управлять своими деньгами, время без денег будет управлять вами. Это вы будете лезть на долги, процентные долги, на кредиты и так далее. Поэтому ваш бизнес, он нужен только вам. Отчет прибылей и убытков, чистая прибыль, динамика роста вашего бизнеса – это все должны следить вы. Что мы больше всего избегаем? Мы избегаем цифр. Мы избегаем того, во что не хотим, как сказать, погружаться, да? Потому что вы заняты операционкой. Мы проходили обучение по финансовому менторингу, и мы брали несколько бизнесменов к себе на менторство. Знаете, что такое ментор? Когда мы наставники, мы говорим, это не делай, то не делай. Ты его направляешь правильно, да, сразу с точки А до точки Б. И я в менторинге тоже поняла, что наши бизнесмены, зачастую у которых есть проблемы, а это те люди, которые не ведут свои ни расходы, приходы, не ведут свою чистую прибыль, они не знают, какая чистая прибыль была в этом году, какую они хотят в следующем году, не знают. Почему? Потому что они выручку ведут, и то ведут благодаря Каспи, благодаря банкам по оплаченным счетам, да, по год продажи. И когда мы видим, что у нас выручка составила, к примеру, 1 миллиард тенге, но чистая прибыль 0, это еще хорошо, а есть те, которые минусовые, потому что туда берут деньги, рассчитываются дебиторскими задолженностями. Поэтому очень важно считать ежемесячную выручку, нужно считать обязательно расходы. Может вам, не дай бог, конечно, может этому человеку уже нужно закрыть этот бизнес, он давно уже минусовой, понимаете? И на момент расчета финансового анализа, финансового аудита мы видим, что человек не ведет бизнес, и он как минимум можно просчитать через кэшфлоу, отчет движения денег, можно просчитать в апреле он будет банкрот или в июне. Может вам сейчас остановиться, чтобы не уйти в минус. И про закрытую продажу говорили. У меня вот 4 магазина одежды было. И вот благо я узнала про закрытую продажу и начала распродавать свои вещи. Я разделила товары типа А, тип Б, тип С. Потом посмотрела, какие у меня есть остатки, что продается, что не продается. И я начала потихоньку закрывать. Я не закрыла за один день магазин. Я сперва сделала 3, потом 2, потом 1. Потому что я смотрела место, куда больше всего мои клиенты ходят, где удобно обслуживаться больше моим клиентам. И из этого расхода я по одному его закрывала. Путем закрытой распродажи я вышла из бизнеса с плюсом. Хотя на момент решения, что я буду закрывать, я закрыла бизнес не из-за того, что он был минусовым. Я закрыла бизнес из-за того, что мне нужно было в Астану переезжать. И мне предложили должность хорошую,
там X3 зарплату, и я решила поехать в Астану. И в этот момент, благодаря закрытой распродаже, я начала быстро-быстро закрывать правильно. При этом на тот момент, я четко помню, я должна была досе 47 тысяч долларов. Представляете? И моя цель была выйти в плюс, как минимум, и выйти без долгов, без кредитов, и еще выручку получить, и еще закрыть его правильно, еще клиентов сохранить и его отдать в другие правильные руки. Я потом еще этот бизнес продала своей сестре. То есть это очень важно вовремя понимать. И что самое интересное получилось, я в 2019 году все это сделала, это был 18-19 год, и 19 год конец, и в 2020 году пришел коронавирус. И получается, что я сделала? Я сделала правильно, понимая, что бизнес, он же требует же физического твоего наличия, хотя бы один раз в неделю или там 2 раза в неделю ты должен приходить, смотреть, контролировать, да? Поэтому чекап, он важен, финансовый чекап, он важен, он нужен только вам. Если вы думаете, что он нужен бухгалтеру, вашему финансисту, это ошибка. Так, очень мало времени, на самом деле, данный мастер-класс я даю не менее 2 часов. В целом, для физического лица нужно удвоиться. Это я просто Асель. Да, это Асель, которая работает. Моя работа полностью обеспечивает всю мою семью, все мои расходы, все мои хотелки, все мои путешествия, всю мою одежду. Да? И другой у меня бизнес, Каспи Pay. Например, на Каспи Pay я вообще деньги свои не трогаю, потому что Каспи Pay – это деньги, которые принес мне на мой бизнес. Поэтому для предпринимателя он должен удваиваться, и он должен вести личный финансы и вести бизнеса финансы по отдельности. Понимаете? И у нас капсульность бизнеса теряется, когда мы из своего кармана ложим бизнес, из бизнеса берем в свой карман или начинаем, классный доход пошел, что мы делаем? Машины меняем, брендовые вещи начинаем покупать, путешествовать начинаем. И вот эти вещи, все, я не говорю, что нельзя это делать. Это классно, да, нужно ездить, путешествовать, но это нужно считать. Ты не можешь ездить, тратить деньги с ущербом на бизнес. И особенно, когда у нас нет расходов, мы не понимаем, наш бизнес вообще прибыльный или не прибыльный, или как зайцы мы просто наоборот работаем. Вот. И у каждого человека в бизнесе должна быть финансовая цель. Обязательно. Вот, допустим, у вас получилось посчитать выручку, да? Ну, да, примерно. Примерно сколько вышло, к примеру? За последний? Да, вот год. А общую? Да. Вот, допустим, вы бы сейчас посчитали общее, это 100 миллионов тенге, к примеру, да? Выручка 100 миллионов тенге, доходность там, например, 20 миллионов тенге годовых. Вот теперь, почему важно вести этот расчет для того, чтобы вы могли на следующий год сказать, я хочу на следующий год 200 миллионов тенге выручку и 40 миллионов тенге чистой прибыли. То есть мы работаем не для того, чтобы работать. Мы занимаемся бизнесом не для того, чтобы просто ходить туда-сюда. Все наши шаги должны быть рассчитаны, просчитаны. И мы всегда должны быть в динамике. Как мы останавливаемся, так останавливается бизнес. Как останавливается наше намерение, останавливается тоже бизнес. Есть такое? Поэтому намерение, оно выходит из цели. Понимаете? Если, например, бізде қазақта мақал бар, егер бір нәрсең дұрыс болмаса, барып ниетіңді ауыстыр дейді. Сол сияқты. Поэтому, если у вас нету намерений, нету четкой финансовой цели, вы не знаете, куда придете. И непонятно, зачем вы ходите вообще в целом. Может быть, вам есть смысл закрыть бизнес и сохранить хотя бы те деньги, которые у вас уже есть. Это тоже решение, понимаете? И, например, корову, да? Вот у меня в ауле я доила с 9 лет корову, да? И были коровы, которые через 3 года не давали столько молока, сколько давали ранее. Что мы делали? Мы отправляли эту корову на согон, потому что корова, она всегда, у нее мясо же, чем у быка же мягче, вкуснее, также мужчинам не в обиду. Поэтому что мы делаем? Вот просто на базе коровы, просто подумайте. То есть корова не обязана вам приносить 7 литров в день молока.
Если у него ухудшается состав молока, или он уже приносит не 7 литров, а уже 3, вы должны, надо менять корм, надо менять что-то, вы должны же что-то менять. И для того, чтобы замерять температуру палаты, и для того, чтобы понимать вообще, что происходит с моей коровой, вы должны хоть как минимум за ней следить, да, понимать. И поэтому, если вы за бизнесом не следите, значит, вы не следите за своей коровой. Что вы делаете? Потом он начинает меньше всего приносить, и вы уже в убытке. Правильно останавливаться в бизнесе – это тоже хороший выбор. Правильно вовремя продать бизнес – это тоже хороший выбор. Понимаете? Вот этот 80% наших предпринимателей в Казахстане, ввиду отсутствия своей финансовой грамотности, он заканчивает ровно тогда, когда он уже ушел в убыток. У него уже здесь долг, здесь кредит, здесь залоги недвижимость, продавцы фотооплаты труда уже просрочены 2-й месяц. Не надо к этому доводить. Вы можете заранее выйти из игры с плюсом. Или как минимум ее красиво упаковать и продать. Вот. Поэтому человека финансовая цель и финансовая цель бизнесмена – это разная финансовая цель. Поймите, да? Я вот поэтому хотела вам показать. Что нужно делать для того, чтобы у вас был финансовый план? Пожалуйста, внимательно. Нужно обязательно вести доходы и расходы. Это касается как человека, так и бизнесмена. Нужно обязательно, чтобы у вас был бизнес-план на 3-5 лет. Раньше я моих предпринимателей заставляла делать 1 год, 3 года, 5 лет. Но это немного короткие. Раньше мы делали 10-летние финансовые планы, но 10 лет слишком долго. У нас быстро меняется время, быстро меняются технологии, поэтому вы должны понимать, кем я буду через 3 года, кем я буду через 5 лет, какой доход я буду, где я буду жить. Вот это все вы должны заранее. И вот как я рассказывала, делить финансы бизнеса и личные в обязательном порядке. Следующее – это формировать бюджет. Это вот касается тех магазинов, где есть большое количество продавцов. Да? У вас сколько продавцов сейчас? Менеджеров, продавцов. Сколько человек в компании работает? 6-7. 6-7, да? Вот у вас должен быть в обязательном порядке бюджет. И этот бюджет вы должны формировать. Вот чем раньше у вас есть бюджет, это ваша подушка безопасности. Это вот оплата 7, постоянная оплата. Фотооплаты труда, аренда, налоги. Вот этот бюджет обязательно нужно формировать. И долги. У кого-нибудь есть вообще кредит? Как физическое лицо, как юрлица? Есть? Как вы закрываете их? Закрываете ли? Да, вот все переложили опять ответственность. Смотрите, когда я говорю, что лучше, например, предприниматель с кредитом, он в штанах с дыркой в кармане. Сколько ты не ложишь в карман, он через эту дырку проходит. Понимаете? Как теск колта. Поэтому, пока вы не закроете свои дорогие кредиты, я не говорю все, потому что мы уже с этим живем, с кредитами. Мы не умеем, у нас нет культуры накопления денег, но у нас есть культура погашения кредитов. И то эта культура пришла после первого кредитного бюро, когда они стали людям платить, не давать кредиты. Они такие, ой, курс найдет кредит, что пойдете, кредит. И я вам скажу как банкир, что 90% людей, которые берут кредит, они говорят, вот я возьму кредит, вот я сама лично плачу, вот я возьму кредит, вот я закрою там у меня там тойдан түсет, там мен соғым сатам, там үй сатам, мен отпускнойым түсет, там бір нәрсе, там долг должны отдать. И что вы думаете? 90%, нет, 98% этих людей ходят до последней даты погашения кредита. И я скажу вам больше, они еще думают, на любым кредитом бітет. Қандай кредит алсам екен осы суммаға. Понимаете? Они уже не закрывают кредит за холодильник, они думают, что мне вместо него взять, чтобы еще дальше платить. Он не думает о том, что мне нужно 50 тысяч тенге накапливать. Он не думает. Он думает, что мне еще купить, чтобы эти же деньги также отдавать дальше.
Поэтому у нас этой культуры у нас нет. И эту культуру нужно формировать. И здесь очень важно, чтобы вы в бизнесе понимали, какие вообще в целом вам всем домашние задания. Берете картину ваших долгов, дебиторской задолженности. Дебиторская задолженность понятно, потому что там беспроцентные товары, да? Вам же без процентов дают же в рассрочку, да? Консигнацию вам дают, да? Или вам просто закинут? Выключить давайте. Смотрите, мы все берем, пожалуйста, всем домашние задания. Каждый из вас себя делит на два. Я и мой бизнес. По каждому, по себе, по семье своей, по семейному бюджету считаем долги свои. Какие долги? Как мы считаем? Первый, там, 1 000 000 тенге. Ежемесячно взнос 50 000 тенге, там у меня закроется оно вот тогда-то, это процентный кредит. И все свои кредиты выписываем, там, 5 или 6. У меня на практике было 22 кредита. Я сама чуть не спала потом целую ночь, думала, бедный, как этот человек спит вообще. И пишем, здесь 5 кредитов, личные кредиты, здесь 2-3 кредита по бизнесу. Теперь анализируем. Никто не придет к вам домой чистить ваш гардероб. Никто. Только вы, ну сейчас есть эта услуга, которые могут прийти и сказать, вот эта одежда не актуальна, вот это одевай, это не одевай. Есть такие. Но это, во-первых, стоит денег. Вы можете, конечно, консалтинг взять, пригласить нас, сказать, ей приходите, там, а вот дети, там, Василий, придите, рассчитайте. Но это стоит денег. Это, знаете, как научиться ездить на велосипеде, вы должны это уметь сами. Взяли, на 2 листа разделили, это первые мои кредиты, кредиты долги бизнеса. Смотрим и высчитываем самый дорогой кредит. И начинаем его закрывать. Просто делаем упор, мы выбираем, это 4-й кредит или 5-й кредит. Это денежный кредит. Скорее всего, это потребительские займы, которые в среднем ставка составляет от 47 до 54%. Просто начинаем закрывать этот кредит. Погашение кредитов и долгов происходит 2 путями. Первый – это финансовый подход, второй – это психологический подход. Финансовый подход, когда вы берете самый дорогой кредит и просто его начинаете закрывать. Просто все упор, любые новые средства, любые деньги пришли, выручка пришла больше, чем положено, если это по бизнесу мы закрываем. Если вот, например, сегодня какая-то долг вам вернули, еще что-то, вы сразу закрываете личные свои долги. Следующий, это по-психологически, это психологический метод, это когда вы берете все свои долги, их может быть итого 7, итого 10, вы берете самый маленький долг, например, 100 000 тенге, ежемесячно вы оплачиваете там 20 000 тенге, 100 000 закрываете, подчеркиваете, остается 6, вы берете за эти 6, закрываете 6-й, 5, берете за 5-й, закрываете, вот таким образом вы избавляетесь от кредитов. Не говорю не брать кредиты. Есть умные и дорогие кредиты. Умные кредиты – это беспроцентные, какие-то рассрочки, может быть, там товары в рассрочку. Но не во всех случаях является кредит прибыльным. Даже тот же товар, который вы покупаете в рассрочку на Каспий, он на базаре стоит на 20% дешевле, согласитесь? Вы же можете же накопить 80% и взять же так, за кэш. Поэтому под рассрочки тоже, вы же предприниматели, вы Каспий платите, да, с любой суммы, которая к вам поступает через Каспий Пэй, уже сразу взимает свои проценты 15, там, сколько у кого. Поэтому обязательно нужно управлять долгами, это обязательно. Если вы не управляете долгами, там, не следите за своими налогами, не следите за своими кредитами, дебиторской задолженностью, кредиторской задолженностью, это вот как руки держать на пульсе. Это все время. И нужно максимально закрывать свои расходы по бизнесу и кредиты по бизнесу. И как бы банально не звучало, если вот вы поняли, что у вас выручка такая, вы сейчас посчитали, что у вас расходы такие. Самое главное в бизнесе, самое главное в личных финансах, это у английского языка, когда мы изучаем английский язык, есть разные уровни. Elementary, pre-intermediate, intermediate, up-intermediate. То же самое у финансовой грамотности есть уровни. Первый, самый главный уровень, вот первый этап, это когда наши расходы равны с доходами. Самое главное, не выходить.
Если на сегодняшний день у вас расходы, например, превышают, чем ваши доходы ежемесячные, вам нужно снижать расходы, увеличивать доход. И всегда нужно его вот так держать вместе, равна. Она должна быть равна. Это первый этап, чтобы мы управляли финансами. Потом уже в последующем вы начинаете наращивать свои доходы, сокращать свои расходы, где у вас будет образовываться на второй стадии уже какая-то сумма, которую вы можете реинвестировать, где вы можете эти деньги направить на диверсификацию ваших активов, на диверсификацию вашего бизнеса. Поэтому вот управлять расходами – это тоже очень важно. И вот в вашем случае, вы говорите, доход считаем, не считаем чистую прибыль, это здесь вы только, например, не всегда обязательно закидывать много денег на маркетинг, чтобы у вас было много клиентов. Иногда достаточно просто правильно управлять расходами для того, чтобы получить большую прибыль. И не надо никуда бегать, и не надо большие деньги тратить на рекламу, на какие-то еще другие вещи. Поэтому нужно управлять обязательно расходами. И в финансовом плане обязательно должна быть статья на вот реинвестирование и на диверсификацию вашего бизнеса. И обязательно в порядке нужно это развивать, инвестициями. И всегда, всегда, какой бы он ни был, минус или плюс, нужно считать свою чистую прибыль. Обязательно в порядке. Чистая прибыль – это ваш компас. Вы представляете, вот недавно я читала статью, оказывается, был полет в Америке из одного города в другой, и летчик был новенький, да, и второй, оказывается, его летчик был тоже стажером. И они сменили курс там буквально на 8%, и, представляете, они прилетели в другой город. Это вот в Америке, это вот недавно была статья, и это был резонанс был. Потом эта авиакомпания выходила, извинилась. Это такая, как наш Flyerstar, например, такая компания маленькая. И они в Америке создали этот ажиотаж, потому что не туда прилетели они. И то же самое, если вы ежемесячно не смотрите свой компас, а не смотрите чистой прибыли, есть нету, куда я иду, зачем я иду. И если у вас нету замеров ежемесячных, вы, возможно, не туда прилетите. Понимаете? 8%. Это 8% отклонения, он может вас привести не туда. Это примерно то же самое, можно ехать в Уральск, если 8% чуть-чуть изменить, вы можете приехать как минимум в Ахтубе. Вот это примерно так, чтобы вы понимали, это в бизнесе, это, кажется, всего лишь 8%. Я хочу, чтобы вы важность понимали этого вопроса. Как нужно закрыть потом? Вот здесь, конечно, так как мы все зависимые, мы страна, вы тоже закупаете, да, в валюте, товары вы тоже в валюте закупаете, да, все. Нам нужно уходить всегда в зависимости от валюты и как минимум каждый день следить за своей выручкой и конвертироваться вовремя. Понимаете? Когда вы зависите от валюты, конвертироваться вовремя. Вот, допустим, я как финансист, я видела, что сегодня курс 489, а на следующее утро он стоял 515. Я Нацбанком на завтра курс я уже в коридор видела открытый. Понимаете? Если у вас есть валютная зависимость к поставщикам, дебиторская задолженность в долларах, закуп вы делаете в долларах, тогда вам нужно прямо ежедневно держать валюту на контроле. На выходные мы не покупаем валюту, знаете, да? Покупаем желательно у банка и покупаем по оптовому курсу. Вы знаете, да, как правильно покупать доллары, да? Угу. Смотрите, в обменниках, в МИГе везде всегда дороже. Всегда старайтесь покупать в банке, потом всегда старайтесь покупать ко вторнику, потому что за выходные обменники играются, они же волатильность рынка, они создают волатильность рынка, и они на следующий понедельник они его сдают обратно в банк. Понедельник в банке в 11 часов создается Национального банка курс. Если вы видите, что на 9 утра вам создали курс, уже вы в банке видите, да, покупка-продажа, потом уже вы можете на 11 часов увидеть курс, какой будет. Вы можете, если он там дороже, вам нужно покупать сейчас. Если там дешевле, вам нужно после 11, там, не до 11 часов, а после 11-15 купить. То есть, если у вас есть валютная зависимость
Научитесь следить за валютой. Ойбай, бүгін 528 болып кетті. Ирландия курсына алсылайын. Ойбай, кеше 515, бүгін 518 болып кетті. Вы вот эти 3 тенге, это ваши 3 капли вашего пота, еңбектеріңіз ғой. Если вы не дорожите своим трудом, не ждите от кого-то, что кто-то придет и будет дорожить вашим трудом. Поэтому, пока вы не начнете контролировать ваши эти 3 тенге разницы, никто не придет и не будет контролировать. 3 тенге, итого вы посмотрите, сколько раз вы покупаете валюты, на разнице это выходит миллионы. Миллионы, я вам говорю. Поэтому научитесь, если у вас есть валютная зависимость, это я обычно говорю тем, кто работает там, и так далее, так как вы бизнес занимаетесь, она у вас всегда есть. Но вам нужно научиться управлять этой валютой, а не так вот по факту покупать валюту. Окей? Потом, например, сегодня выручка пришла, 1 000 000 тенге, 500 000 тенге сразу валюту покупать. Вот так делайте. 500 000 тенге на вот эти расходы оставляйте. Научитесь управлять валютой. Потом, здесь я остальное все сказала. Если слишком большая задолженность, нужно идти на реструктуризацию. Финансовый кайдзен. Вообще, кто-нибудь знает, что такое кайдзен? Кайдзен – это японская технология, японская методика. Что дает кайдзен? Кайдзен – это тогда, когда маленькими шагами можно дойти до Эвереста. Маленькими шагами можно стать номером 1 компании. Поэтому финансовая дисциплина, она важна от 1 тенге и выше. И пока нет финансовой дисциплины, у вас не будет больших доходов, у вас не будет больших объемов, и, возможно, даже у вас не будет, как минимум, сформированной компании. Вы можете же доить корову, доить, молоко продавать, а потом можете же упаковать эту корову, поставить жемги, откормить и продать, что же можно. Тоже же вариант. Поэтому финансовый кайдзен, пока вы не начнете дисциплинированно смотреть за своими финансами в бизнесе, вы каждый день, это не так, ой, жрать я 1 раз в месяц там посчитаю потом. Нет. Просто это как зубы чистить с утра. Сколько доход, там, какая выручка, какая себестоимость, доход посчитали. Если вы видите, что первые 10 дней вы уже в минусе, вам нужно на следующие 20 дней какой-то составить финансовый план, чтобы увеличить выручку, чтобы выйти на доход. Поэтому не так, когда біреу өткеннен кейін, сезон өтіп кеткеннен кейін, масқара мына жерде 20 күн қалып қойыпты. Нет, это нужно прямо постоянно. Это финансовый кайдзен, это заниматься тем, чем не хочешь, и делать это ежедневно. Ежедневно, обязательно в порядке. Почитайте, пожалуйста, метод кайдзена, очень такая Маулера книга, очень хорошая, шаг за шагом, каждый день. Все, что мы... Знаете, почему все люди начинают учить английский со следующего месяца, начинают ходить с Нового года? Знаете почему? Потому что отложить всегда легче, чем взять ответственность и что-то начинать делать. А делать что-то, ответственность брать и делать, это очень тяжело, это трудоемко, это морально тяжело. И всегда можно с этим бороться путем маленьких шагов. И именно метод кайдзена – это путь маленьких шагов, или же это большие достижения через маленькие шаги. Почитайте, кто читал «Атомные привычки»? Вот надо почитать. Вот «Атомные привычки» и «Основа кайдзена» – это вот 2 книги, они между собой похожи, но по-разному пишутся. Читается легче кайдзен, но через примеры атомных привычек доходит быстрее. Не слушать, а читать надо. Окей? Вот. Что, не хотите задать мне вопрос, как начинать инвестировать? Как начинать инвестировать? Да, это классный вопрос, на самом деле, у меня все этот вопрос спрашивают, и они говорят, вот у меня есть там, я хочу, вот все говорят в Инстаграме, что нужно инвестировать, я хочу инвестировать. С чего начать? Инвестировать можно всегда, можно начинать со $100, можно играться. Почему я говорю слово «играться»? Когда ты инвестируешь в ценные бумаги, облигации, ты всегда должен четко понимать, что ты готов будешь завтра с ними расстаться. Почему? Потому что облигационные бумаги, ценные бумаги, эти в основном это долгосрочные
активы, которые в периоде вам принесут, возможно, доход. В периоде. Это год, это 2 года. Вот у меня недавно знакомая положила $100 тысяч, и через 2 недели у нее на счету уже $86 тысяч. $14 тысяч нет. Почему? Потому что Трампа выбрали, там один эксперт не так сказал, на следующее утро минус $14 тысяч. Чтобы вот таких инфарктов не проходило, нужно потихоньку инвестировать, понимать и понимать чувство ответственности к этим деньгам. Потому что инвестиции – это 2 путями их можно добиться. Или вы вкладываете и просто без инфаркта, без истерики, без эмоций просто за ним следите. В периоде, там 2-3 года он вам принесет в валюте определенную доходность. Или вы берете, учитесь инвестициям, берете там $10 тысяч и начинаете вкладывать в рискованные деньги. Рискованные деньги, когда в рамках искусственного интеллекта или какие-то там бумаги, да, краткосрочные, вы можете ими играться. Но нужно вовремя вкладываться и вовремя из игры выходить. Но поэтому для предпринимателей, которые на ноги еще не встали, я не рекомендую заниматься инвестициями. Или же, если вы занимаетесь, вы вкладываете там $100 тысяч с мнением, что вы готовы с ними расстаться. Поэтому у предпринимателей всегда не хватает денег на обороты, всегда не хватает денег на маркетинг. Поэтому я предлагаю вам эти $1000 лучше положить себе в свой бизнес и потихоньку его развивать. И когда у вас освобождаются свободные средства для реинвестирования, только тогда идти туда. Потому что сейчас очень много рекламы в Инстаграме. Купить за $100 тысяч, купить за $200 тысяч. Они дают в периоде 2 года, 1 год, там, 3 года, но не здесь сейчас. Поэтому нужно вот очень сильно относиться правильно к инвестициям. Я бы посчитала бы правильные инвестиции – это инвестиции в недвижимость. Я сама инвестор, я занимаюсь только недвижимостью. У меня есть разные стадии недвижимости. Я на котловане покупаю, я на свае покупаю, я на уже, когда дом построен, покупаю. Это нужно все считать, нужно смотреть, выбирать район, посмотреть ЖК, посмотреть, как он выглядит, за сколько ты можешь продать, посмотреть в периоде, какой будет этот район. Да? То есть можно в инвестиции тоже зарабатывать. Поэтому, если у вас есть определенный объем средств, которых вы готовы реинвестировать, более стабильная инвестиция – это не недвижимость. Поэтому по инвестициям нужно ставить конкретную цель. Нужно ставить, для того, чтобы ставить конкретную цель, вы тогда вот здесь должны четко понимать. Вот, допустим, вот у вас доход, например, 115 миллионов тенге, на следующий год я сделаю оборот 300 миллионов тенге, да? И у меня доход будет 100 миллионов тенге, к примеру, да? Из 100 миллионов тенге, вот смотрите, всегда из чистой прибыли от каждого бизнеса на ежегодной основе вы должны учиться откладывать 10-20% в другой бизнес. Бизнесом заниматься – это не означает все время туда вкладывать. Нужно вовремя эти деньги еще вытаскивать. Вовремя нужно какие-то средства туда брать. И вот я читала в книге в одной про инвестиции, и там пишется о том, что реинвестирование именно изымая 10-20% путем правильного инвестиционного плана можно покупать и недвижимость, и вот вкладываться в долгосрочные облигационные американские бумаги, потому что американские бумаги лучше всего приносят на сегодняшний день доход. Понятно, да? Не вкладываться в инвестиции, если есть кредиты, да, дорогие, если есть кредиты. Смысл ты здесь зарабатываешь, во что-то другое вкладываешься, а здесь у тебя дорогие кредиты, которые тебя пожирают твой же доход. Потом делать своевременные анализы. И если у вас недостаточно опыта, вы можете обратиться к экспертам. И деньги приходят всегда по цели. Если у вас нет цели на ваши деньги, значит деньги уйдут не туда. Было ли такое у вас на практике, что вы начинаете накапливать деньги, раз, там, $1000, $2000, раз, кто-то женится, куда-то надо ехать, что-то надо делать. Бывает такое? Постоянно. Поэтому деньги приходят только по цели. Если у вас нет цели к этим деньгам,
тогда к этим деньгам придут другие цели. У нас, у казахстанцев, 80% людей на начало месяца после получения заработной платы открывают депозиты. Потом зым-зым, переводы между счетами, в середине месяца, в 18-20 числах, 0 на депозите. Потому что типа мы умные, знаем, что нужно деньги, чтобы лежали на депозите, но мы не умеем их сохранять, сберегать, приумножать. Нужно с деньгами обращаться как банкир. Когда вы спите, ваши деньги должны работать. Ночью выручка поступила к вам, вот 1 миллион поступила выручка сегодня, все, ночью загнали его на депозит. Утром вытащили, распределили по расходам. Вечером у вас деньги освободились, загоняем на депозиты. И депозит у вас должен быть всегда, хорошие депозиты всегда должны быть открыты у вас быть, там с минимальным остатком. Почему нужно быть как в банке? Потому что пока вы спите, за ночь уже ваши деньги становятся на 8-9% дешевле, чем они были вчера по себестоимости денег. Поэтому есть деньги, загоняем на депозиты, сразу конвертируем. Если видим, что курс хороший, конвертируем ночью. Поэтому открывайте мультивалютные карточки, открывайте депозиты. И депозиты не просто так депозит, а депозит, чтобы он был самый выгодный. И депозит должен быть с ежедневной капитализацией, где сложные проценты работают на вас. Знаете, что такое сложные проценты, да? Сейчас в 43 года можно стать долларовым миллионером, если вы начали бы накапливать с 18 лет от 143 доллара в месяц. То есть это когда процент начисляется на проценты, и деньги увеличиваются быстрее. Вот. Что мне надо делать? Что мне надо делать? Это контролировать дома расходы, доходы. Если у вас есть жены, мужья, делать домашнее собрание, контролировать расходы, считать все. Самое главное, не сколько ты зарабатываешь, сколько ты экономишь, сберегаешь и даешь возможность увеличения ваших денег, жить без долгов и формировать жизнь без долгов, не думать о кредитах, о рассрочках. То есть вырабатывать себе мнение, что вы можете и так его позволить себе. И вот платить себе минимум 20% и учиться в рамках финансовой грамотности. И самый главный пункт здесь, то, что я скажу, это защита. Защита, финансовая защита. Кто казахский язык хорошо понимает, вы можете на моем YouTube-канале посмотреть. Я там привела детальные, как правильно защищаться. Вы знаете, что сейчас кибербезопасность банка усилились. Сейчас ежедневные происходят атаки за ночь. Более 4000 атак проходит. И в месяц мы экономим, там, например, в банке 35-40 миллиардов тенге, которых не даем забрать, да, хакерам. Поэтому защита финансов, это начинается от кассы, это начинается от карточки. Люди думают о том, что что там, мало денег, там, я бухгалтеру отдал, я ключи, вот ЭЦБ ключи передал, там еще что-то. Даже сейчас хакеры, кто любит отправлять аудиосообщения? Или вы пишете всегда? Вот тем, кто пишет аудиосообщения, им главная новость. Сейчас хакеры берут ваши последние 10 фотографий, делают мимику, и ваше аудиосообщение с WhatsApp ворует ваш голос, и под вашу интонацию ставит любой разговор. Он может позвонить кому-то, спросить в долг, или подтвердить те или иные платежи. Поэтому нужно быть очень осторожным. На WhatsApp ставим двухстороннюю аутентификацию. Вы знаете, да, что такое двухсторонняя аутентификация? Да? На WhatsApp, на телеграммы, потом нужно делать все, то есть деньги должны войти легко, выйти должны очень тяжело. Ставим лимиты на карточки корпоративного клиента, на карточку физического лица. Если у вас есть взрослые родители, дедушки, бабушки, ставим лимиты, чтобы контролировать это. Пока мы спим, хакеры не спят, поэтому нужно очень важно киберзащита. И бизнесмены зачастую тратят деньги, которые в уме. Они еще не заработали, они говорят, я заработаю, и они тратят те деньги, которые еще не пришли. Или они считают те деньги, которые они продали, но на счет эти деньги еще не поступили, они уже считают, что это доход, они уже начинают его не мысленно, а физически начинать с него делать расход.
Поэтому деньги, как вот же есть пословица, сперва деньги, потом стулья, да? Всегда работаем таким методом. Зачастую сейчас очень много лжепредпринимателей, которые у вас берут заказ, потом говорят, мы тебе с датой валютируем на завтра, тебе оплатим. А потом очень много таких компаний, которые не оплачивают, а товар забирают у тебя. Поэтому где деньги, там и фокус, где фокус, там есть результат. И, пожалуйста, по привлечению финансовых средств, кредиты, субсидии, нужно смотреть за приоритетами государства. Если вы хотите инвестировать в свой бизнес, хотите в другом направлении двигаться, вам нужно, как бы это банально ни звучало, знакомиться со стратегией развития государства. И в рамках стратегии развития государства выделяется очень много субсидий, дешевых денег. И в этом направлении вы можете, взяв дешевые деньги, за счет этих денег ставить другой бизнес. Не всегда же обязательно за свои деньги делать большие бизнесы. Можно за привлеченные деньги тоже делать бизнесы. Поэтому возможности государства, какие есть возможности, все эти нужно будет следить. Рекомендации по бизнесу: вести учет, формировать бюджет, должна быть финансовая подушка безопасности, контролировать дебиторку обязательно и следить за рентабельностью бизнеса всегда. Ежемесячно, еженедельно. Если вы видите, что еженедельно у вас выручка падает или дохода вообще нет, в этом случае прямо нужно брать, садиться, как бы это тяжело не звучало, не откладывать, идти, как есть слона по кусочкам, разделить эту работу на 5, на 6, и каждый день ходить и начинать это считать. Пока вы не поймете суть ваших финансов, вашего бизнеса, вы не поймете, вам может быть так насчитать, что вы сами потом не разберетесь в них и будете долго не разбираться. И обращаться к профессионалам и держать бюджет раздельно от семьи, от бизнеса, да? И защищать активы, идти на рассчитанные риски. Ну вот в целом бизнес-класс, вообще бизнес қаржылық сауаттылық, это финансовая грамотность. Что он дает? Он дает стабильность, он дает возможность увеличения заработка, он дает возможность использования эффективных методов ресурсов, да, и принимать правильные решения. Зачастую мы принимаем неправильное решение из-за того, что мы не владеем данными своей компании, не владеем цифрами, ситуацией не владеем. Поэтому в обязательном порядке нужно владеть этими цифрами, не упускать инвестиционные возможности, не упускать динамику развития вашего бизнеса и снижать риски в финансах. Да? И что это еще дает? Это дает возможность вам стандартизировать ваш бизнес, а масштабироваться без стандартов. Это просто невозможно. Поэтому финансовая грамотность, вкратце я хотела выложить вам. Очень мало времени, хотя можно это все разбирать, делать несколько еще практику. Вот. Будьте финансово грамотными. Самое главное, не сколько ты зарабатываешь, а сколько ты накапливаешь, сберегаешь и оставляешь. И как копейка рубля бережет. Берегите свое время, свою ценность и свои ресурсы и возможности уже сегодня. Никто не придет за вас, это не посчитает, как бы это тяжело вам не было. Удачи вам! Да, вот здесь еще нужно формировать мысли по-другому, да, как где брать. Вы можете, читали эти книги, да, по финансам? Да, вот детям почитайте обязательно. Не ленитесь, вместе почитать еще раз. Каждый раз можно его понимать по-разному. Есть классные фильмы, которые тоже можно просмотреть, он дает вам мотивацию. Вот. В целом здесь мой QR, мои контакты. Если вам интересно, вы можете ко мне обращаться. Мы можем делать финансовый аудит вашей компании, можем финансовый маркетинг создать. В целом вывести ваш бизнес на прибыльность. Удачи вам! Спасибо! Если есть какие-то вопросы, готова ответить. Есть вопросы? Ипотека, это вот по-вашему хороший кредит? Ипотека, смотря какая ипотека, нужно его считать. Ипотека есть разная ипотека. Если ипотека на сегодняшний день, которая составляет 23%, нет. Потому что ваша квартира куплена за 20 миллионов тенге, он на выходе становится 58.
Рассрочка не всегда. Иногда они могут пихнуть неликвид, потому что потом продадите не так. Ну, в общем, я конек по недвижимости, вы можете мне сказать. Например, еще строительная компания, она тоже не благотворительный фонд, он уже закладывает туда свои проценты. Нужно будет посмотреть. Иногда, например, если есть конкретный ЖК, где можно заработать, можно прямо на момент ввода в эксплуатацию его взять. Тоже хорошая инвестиция. Иногда можно брать в рассрочку, иногда не надо брать в рассрочку, потому что в периоде он вам не даст столько, сколько он должен. Изначально, когда строительная компания строит тот или иной ЖК, он знает его потенциал. Он изначально вам закладывает вот эти проценты, на какую сумму он должен вырасти. Инвестиции мы делим двумя. Или мы ее занимаемся перепродажей, мы зарабатываем на нем, или мы оставляем его как инвестиции, потом они нам приносят доходность. Поэтому нужно считать, сколько денег хотите вложить, в каком периоде и сколько хотите с ним заработать, нужно считать. Иногда можно идти на субаренду, иногда можно идти в ипотеку, иногда нельзя уходить в ипотеку. Зачастую мы думаем, что ипотека кажется нам легче, что там ежемесячно платится, он сам по себе там аренду приносит. На самом деле это не так. Через каждые 2 года идет амортизация этой квартиры, да? Через 2-3 года он не будет стоить столько, сколько он стоил на начало. Поэтому нужно смотреть, и ипотека не во всех случаях она выгодная. Бизнесті кеңейтуге келесі жылғы вот стратегия же еще же на подписание у Мажилиса. Я думаю, что на следующий год уже выйдут направления, целевые направления государственные. Но в общей стратегии я знаю, что там были деньги на товарообороты, деньги были на бизнесы, связанные с этническими нашими ценностями, там был туризм. Там нужно прямо смотреть и по ОКД посмотреть, какие виды бизнеса можно получить субсидии. Вообще я вам сильно рекомендую не бояться этого, идти. Там обычно как говорят, ой, там это дорого, или это там надо заплатить ему, там столько-то. Нет, вы можете прямо посчитать, просчитать, подать заявку и ждать свою субсидию можете. Поэтому не бойтесь, на начало года всегда выделяется определенная сумма денег из бюджета. Идите на домушные деньги, идите, не бойтесь. Я на товарку не одобряю. Нет, я в рамках реинвестирования бизнеса. Да, казахстанские бренды, вы можете же начинать же заказывать, например, под вашим брендом, например, спортики, да, или какой-то бренд начинать выпускать, это же возможно. Там, смотрите, нужно идти от обратного. Вы же не можете сказать, так, Курметті Тоқаев, пожалуйста, менің бизнесом насладу, осыған сен инвестиция бер. Да, ты идешь от обратного, смотришь, какие виды бизнеса инвестируют, например, субсидируются в этом году. Смотришь, по УКД смотришь, где ты можешь соприкасаться с этим бизнесом. И в этом направлении брать на развитие бизнеса. Не бойтесь, идите, берите, инвестируйте, потому что именно потребительские кредиты самые большие. Не берите на развитие бизнеса потребительские кредиты. Есть много грантов до 5 миллионов. Да, есть 2 гранта до 5 миллионов тенге беззалоговые и до 20 миллионов тенге беззалоговые домушние деньги есть. Там средняя ставка 6-8%. Вы в каком банке обслуживаетесь? Freedom и Каспий. Оба банка, они не бизнес-ориентированы, я вам сразу скажу. Если вы хотите двигаться по бизнесу, вам нужно идти в Народный. Там есть хорошие, они всегда забирают большой кусок лимита. Потом нужно идти в Жусан и БЦК. Смотрите, у каждого бизнеса, если вы спорттовар продаете, вы же из всех вещей только продаете спорттовары. Поэтому Каспий, он направлен на розницу, Freedom тоже направлен на розницу. Вам нужно в те банки, которые занимаются точно малым и средним бизнесом, у них всегда больше денег субсидированных, больше у них лимита, и у них больше подхода, и все по-другому. Поэтому, если вы обслуживаете сейчас не там, можете начать обслуживаться, потихоньку часть оборота переводить, смотреть, потому что они же тоже смотрят на ваши обороты, смотрят на вашу лояльность, и они в рамках своих возможностей предлагают вам варианты. Спасибо. Смотря на какие цели. Деньги собираем всегда от цели, валюта зависит от цели, во-первых, и зависит
валюта какая. Самая выгодная ставка на сегодняшний день 17%, это 6% вы не можете изымать, пополнять. Это в БЦК и в Алтынбанке. Евразийский счет. С ежедневной капитализацией. Смотрите с ежедневной капитализацией. Это не во всех банках, нужно смотреть. Обычно мы берем кредит, потом, когда выходим на просрочку, начинаем смотреть договор. И также, когда депозит открываем, смотрите сперва на договор, потом подписывайте его, выбирайте продукт также. Спасибо вам всем. У нас время ограниченное. Да, я хотела бы пустить микрофон. Что я сделаю за 24 часа? Что я сделаю из того, что я сейчас услышу? Да, 30 секунд. Что сделать? Что я сделаю за 24 часа из того, что я сейчас услышала в рамках финансовой грамотности? Соберу деньги с бизнеса. Соберу? Заберу? Не знаю, что сказать. Как не знаете? Вот, например, вы что сегодня взяли вот, в рамках финансов? Что для вас важно было из этого? Ну, мы считали, просто некоторые инструменты не используем. И по поводу кредитов, вот, думаем всегда, как сделать лучше. То есть вы сейчас, вы делаете анализ кредитов? Да, конечно, все полностью на контроле. Хорошо. Что я сделала за 24 часа, что я услышала только что по финансовой грамотности? Вы сейчас прослушали про финансовую грамотность. Что я сделаю из того, что я только что услышала? Что я сделаю? Это важно, потому что вы сейчас, фокус у вас сейчас сместится, вы выйдете, забыли, что там здесь было. А так хоть сами себе обещание дадите за 24 часа, и это сделайте. Мен айтайын, мен екінші мастер-классқа келіп тұрмын. Мен осы сандар санай бастағалы, бұрынғы қалпымда болса, мен доходым 2 есе өсті. Вроде одни те же движения, больше ничего не делала, но цифры выросли, потому что я их стала считать. Да, считаю. И что ты сделала в течение 24 часов? Опять буду считать. Да, деньги любят счет. осы уақытта мен сізді инстаграмнан көру арқылы қазіргі таңда мен 2 миллион банктегі кредитімді жаптым. Алда уақытта аз қалды. Соны енді жаңа жылға дейін досрочно жауып тастау керек па, или запасный ақшаны сақтап қалу керек па? Надо посчитать сейчас, я скажу вам. Не істейсіз. Не түсіндіңіз, не істейсіз? Алда уақытта ма? Иә, 24 сағатта. 24 сағат ішінде ақшаны бәрін есептеу керек. Бизнесте. Бизнестегі семьядағы қандай артық лишний шығындар бар, соларды азайту керек. Алдағы уақытта келе жылға қандай жоспарлағаным керек. Финансовый план, приход, расход и расчет бюджета, да? Все. Кто еще хочет сказать? Да, Айтауа. Тоже потом можете сразу, чтобы быть готовым. Да, бывает. В первую очередь я начну записывать свои расходы и доходы ежедневно. Затем, как вы посоветовали, каждую ежедневную выручку буду переводить в на депозит. Какая бы ни была там сумма. Вот что еще? Заказать книги, Кайцева, потом атомные привычки, начнем читать. Да, молодец. Спасибо вам. Ага. Да. Бүгіннен бастап менде кіріс шығысымды есептейтін болдым. Сосын алдағы болашақта сізбен ОТТ-ның арқасында бір үлкен бизнес ашсам деп. Амин. Жоспар деп отыр. Амин, амин. Дұрыс. Все. Рахмет. Ну, молодцы, все понятно. Будем считать теперь доходы, расходы. Мы как бы прибыль считаем, не прибыль, вернее, а весь приход, но не считаем расходы. Не будем вытаскивать деньги из бизнеса. Ну, в общем, все бизнес. Мен Асеке ханым сізге өте рахмет айтамын. Керемет обучение болды. Ота саған. Мен подружкаммен қайынсындым екеуі. Плюс подружкам, плюс қайынсындым. О, вау, рахмет. Обучение шикарное. Рахмет. Вот что значит вау-эффект. Да, превосходит ожидания. Да, спасибо. Да, Рахмет. Рахмет. Небольшой, но от души. Классный. Рахмет. Рахмет. Енді осы обучение туралы расходы мен доходымды считаю сначала, конечно.
и расходов поменьше будем делать теперь. Да. Да. Мне понравилось насчет BI-группы пример. Капсулинг, не знаю. Я думаю, его стоит применять вот в моем бизнесе, в моем случае, потому Да. что там есть животноводство, да, и значит, бизнес с магазином, консалтинг, оказывается, он сам должен в своем соку вариться, это самое главное, не вытаскивать из одного бизнеса в другой. Да. Вообще, в целом, расход нужно вести для того, чтобы понимать температуру палаты, и для того, чтобы делать замеры. В целом, как финансист, я говорю, не бойтесь расходов больших. Бойтесь, что в таких возможностях, что вы зарабатываете маленькие деньги. Вот, поэтому у других нету две головы, там еще чего-то, каких-то сверх у них способностей. Они просто эффективно по-другому двигаются. Поэтому желаю вам всем удачи, успехов. Делайте миллиардные продажи и делайте миллиардные прибыли, это возможно. Давайте общее фото сделаем один, да? Общее фото, да. Мы можем сзади, назад.